Я думаю, здесь хорошо они стоят, прикольно. Ну, если что, всегда можно переставить. Ходит. Слушай, достаточно устойчиво. Здесь так все немножко подгреб. Ну, и в процессе разбираем, короче. Здесь ничего не трогал еще. Здесь так как бы вот так и осталось. Шуруповерт единственный маленький. С собой ты забрал? Или что-то не могу здесь его найти пока. Хотел на подзарядку поставить. Так, ну и стол еще буду сегодня разбирать. Здесь, конечно, хаос. Самому